Вот такой вот узел дымоходный. Хочу высадить все аккумуляторы, чтобы не нести домой заряженные. Потому что и так тяжело ходить. Карлсончик. Не понял, ты что, обиделся? Решил подкрепиться, да, Карлсончик? Правильно. Доброе утро, друзья. Вот так проснулся. Ветер сумасшедший, двери приоткрыты, все продувает. Холодно, из спальника вылазить не хочется вообще. Не знаю, где Юра. Куда-то вышел. Печка, похоже, остыла. Холодина, а из спальника не вылезу. Хочешь не хочешь, а вставать нужно. Печку раскочегарить, подогреть чаек и завтрак. Холодно, на улице морозец. Карлос пришел. Как там погодка? Ветер, конечно, всю ночь выдувал все тепло, но печка справлялась. Просто мы немного не рассчитали с дровами. Разошлись все дрова под утро. И вот сейчас Юра пошел подрезать дровишек. Он замерз раньше, поэтому вылез из спальника и пошел греться. Вот так можно кирпичи с верхней части убрать, чтобы больше тепла отдавала печь. Писали в комментариях, что печь чересчур большая. Большая, да. Но зато очень удобно крупные дрова в нее помещать. Тепло она очень быстро отдает, как только разгорается. Моментально прогревается даже вот в таких условиях, когда дверей нет. Ветер прямо сюда, в эту сторону. Баня отдувает. Ну, сквозит капитально здесь. И все равно можно согреться от такой печки. От нее, конечно, жар вот на метр до меня доходит. И мне тепло. Вот. Так что печь большая, прожорливая, но в данных условиях очень даже полезная. А хочешь меньше, ну то есть если все теплопотери устранить, то просто-напросто меньше дров подкладывай. Вот. Или кирпичом ее вот так вот на сухую обкладываешь. Они быстро прогреваются, кирпичи, и будут уже отдавать более мягкое тепло, там градусов до 70, там она будет нагреваться, 80 может быть, кирпичи. Так что печь в любом случае меня устраивает, очень она хорошо работает в разных режимах. Водичку принял. Ты в родничок ходил? Да. Так, ну что, друзья, будем мы завтракать, наверное. Разогрели. Печечка разогрелась. И сейчас, ну, я картошечки. Лёш, будешь картошку купить? Горяченькую. Надо с утра горяченького покушать. Дурачок, надо полезненько покушать. Я ночью сегодня, Алексей спал, я ему рассказывал. Проснулся в 3... Не, ну, с вечера задремал и где-то около часа, наверное, проснулся. И картошка так у меня запахла. Ну не могу так. Прямо через котелок. Я слышу котелочек тихонечко, крышечка. Да. Я картошки и потихоньку думаю, что Лешка же не встал, думаю, а то заберет у меня картошку. Ну, ночь была, конечно, ужасная. Вчера было сыро, полночи шел дождь. Потом
поднялся ужасный ветер и мороз. Видите, что ясно сейчас? Вот солнышко сейчас вышло, он уже ясно. И мороз. И мороз, наверное, с утра был, я пошел за дровами, градусов, наверное, около 7. Замерзло все. То есть полночи шел дождь и полностью идешь, все сухо. Вымерзло все буквально. И почва твердая стала. У меня, видишь, не тот фасон кружки. Извиняться не надо. Можно по пластмасске тарахтеть. Так я так и не понял, что ты говоришь? Нормальная будет высота это? Или Нет, что? я говорю, делаю столик, так я его заведомо выше, чтобы с расчетом, что кровать тоже приподниму, чтобы было удобно. А, Ну, сидеть. короче, стол будет выше, почти вот под самую полку. Но все равно вот так неудобно сидеть. Надо, чтобы если Не, он- сантиметров... Чуть-чуть будет. Нет, сантиметров 10, если опустить, я буду чуть ниже сидеть. И стол будет мне ну, вот так вот будет сидеть. И мне будет удобно сидеть за столом. И тебе точно так, ты сильно не надо поднимать. А еще мне, Юра, порекомендовали вот это окошко наше маленькое самое, которое мы последнее прикрутили, так перевернуть его наоборот. То есть в высоту поставить, так типа будет смотреться более красивее, короче говоря, будет. Ну, может быть. Кстати, если она действительно, она чуть-чуть поуже, будет нам даже лучше. Мы сможем с двух сторон ложить чурки. Чурки, то есть обрезать, вот как мы Да. ложили, и ложить. Нужно нарезать дровишек, чтобы хватило и на следующий поход, и сейчас подкладывать, поддерживать тепло, чтобы зайти погреться. На улице ветер, холодина. Вообще не хочется туда выходить. Что тебе, резать чурки или сеять песок? Нет, ну чурки надо нарезать. И тут я не знаю, как ты хотел, чтобы мы сделали. Один край врезать, я не понял, как ты хочешь. Ну, как мы делали на этом. Ну, блин. Надпилить с одной стороны сантиметр. Сейчас я забью ее, подожди, поговорим. Так, сколько? Какого диаметра еще чурки? Поменьше, я так понимаю, надо уже туда на самый верх. Ну вот сюда, да, ну сюда надо поменьше, да. Видишь, чтобы они на уровне были хотя бы. Не, я имел в виду вот туда. На, ну, второй А, ряд. тут же ж не надо. Ну а тут вот какие. Давай я тебе замерю, скажу, какая чурка тут будет. Есть у тебя метр? Да. Можно, конечно, ее исколоть. А, ну да. Ну вот смотри, тут где-то. Ты знаешь, мы ее сделаем так. Сюда заложим, тут срежем, и чтобы она была вот так вот стояла. А, типа, Да, да, чтобы сюда была вот так вот Круглая. накладка, да, чтобы она не задувала. И посажу ее вот так на рассор. ух ты, там кто-то живет. Раствор ложу
сюда, на эту, чтоб она... Это у нас должно быть... Не, не так. А как не так? Ты не ту сторону сколол, блин. Ну, получается не ту. Блин. Нормально будет, давай еще вот эту сторону сколем. Чуть-чуть. Вот эту чуть-чуть. Да Она лучше будет- ту уже доколоть. Ну, Не, ну она будет не... Она сюда заходит пустую стороной. Лучше эту скалу. Всё. ну да. И отлично сюда раствор. Как будто так и задумано. Как было. будто так и задумано, да. Теперь, наверное, нужно с этой стороны положить так же самое. И тогда можно будет закрепить верхнюю железяку, да, и накидывать уже. Да, ту закрепите, сюда накидывать, покуда Да. накинем вот это тогда уже. Но чтобы закрепить, надо сюда положить несколько Ну тоже да, чур. конечно, конечно. И там еще геморрой, там вырезать надо сколько. Карлос, выходи, будешь обедать. Класс? Да, то что надо. Это ж тут. Карлос. Что тут, холодно стало, что ли? Сейчас подкину дровишек. Будет тепленько. Ну да, уже все прогорело. Так что, прикрутите ее уже отсюда. Да, уже прикрутить можно. Вот. Это вот сами такие геморройные. Карлос, ты как метеор отскочил от угрозы. Вот такой вот узел дымоходный получается. Все нормально, не греется особо. Хотя вот здесь раствор высох хорошенько за ночь. Когда нагрузку на нее даешь больше, чем надо, она провисает почему-то цепь. Ну, Вот, потому что... видишь, шина, когда болтается, пошевелила, она вроде вот нормально, да? Ну да, но она, поэтому ее натягивать же вот так вот, ну, вот в таком положении. Ну Скрипи да, её. да, тогда когда давишь, она, вроде Она не как протягивает, не проваливается туда. Да, ну только если снизу режешь. Ну,
Это ж не настоящая пила, так все на пластмассе. Блин. Дело в том, что в настоящей пиле, ну вот ты вот ложишь ее и кончик раз кверху Я приподнял знаю, и да. натягиваешь, чтобы она люфт, потому что ты ее Ну, вообще на пилу, бензиновой там хотя бы помощнее все эти детали. А вообще ты знаешь, на пилу не давят. Она сама пилит, и пила, тут, вот знаю, любая я не пила, давлю. а? Я не давлю. Пила, вот, чтобы ровно пилить, смотри, пила, вот она должна быть вот оцентрированная, она ровная. Вот как вот так ты ее берешь, и ты когда пилишь, чтобы у тебя сделать ровный спил, ты просто вот так ее держишь, она сама будет заходить ровно. Мгм. Она центр сделан тяжести так, чтобы она вот так вот вертикально вниз опускалась. Я понял. А если И бревно лежит неровно? Не, ну если бревно не ровно лежит, то да. Я Ну, имею в виду получается, тебе без, вот без уровня никак нельзя Нет. пилить. без уровня никак. Когда бревна длинные распускаешь, вот распустить тебе надо край, обрезать край бревна. Ты просто вот так карандашом его меряешь и вот так начинаешь распускать. Вот так просто взял его, держишь пилу и просто вот так вот вводишь, и она сама будет вертикально вниз. Но только надо сначала по уровню выставить бревно, чтобы уровень она вертикально стояла. И все черточки вертикально были. Да, растворчик почти все. Сейчас забираю лопату, буду сеять ракушку. Ну, это замерзло, ты видишь? Ага. Всё. А вот и снежок. Слабенькая сетка. Очередной раз порвалась. Не знаю, сегодня менять, наверное, уже нет времени. Да и особо самой ракушки практически нет. Крупные камни. А новую еще не намыло. Это нужно либо куда-то смещаться далеко по берегу. В общем, сколько смог насеять, насеял. А дальше, ну явно на всю кладку этого не хватит. Дальше, наверное, буду добавлять, как рекомендовали, сухую траву. Здесь много сухих растений, тот же камыш. Вот здесь какие-то. Буду рубить и добавлять в глину, в раствор. Поменьше, может быть, ракушки и с добавкой травы. И буду делать так, чтобы по центру чурок буду укладывать раствор, а с какого-то края будут оставаться пустоты, чтобы потом можно было проштукатурить уже хорошим раствором после зимы. Ну а в течение зимы будем как-то потихоньку укладывать на то, что есть. Здесь Юра уже зафиксировал трубу по моей просьбе. Я хотел, чтобы она уже подстыла и можно было нормально закрепить и вот эту часть, потому что при таком ураганном ветре, как был ночью, она вполне могла или отвалиться, а еще чего хуже, перевернуться вниз, носом вниз. И тяга бы пропала, и угарный газ мог бы идти внутрь помещения. Поэтому к этому нужно отнестись серьезней, хорошенько ее закрепить.
Хочу высадить все аккумуляторы, чтобы не нести домой заряженные. Потому что и так тяжело ходить. Часто рекомендовали добавлять опилки. Но их не так много. Сложно собирать. Постоянно забываешь, чтобы там подстелить какую-нибудь баннер или материю, чтобы они там собирались. Ну, здесь от силы можно собрать, ну, какую-то там треть ведра большого. Все-таки соберу, потому как с ракушкой сейчас будут проблемы. Она уже замерзает. И буквально, я думаю, завтра уже нельзя будет ее накопать и насеять. Ну чего, почти полная. Нормально. Я смотрю, стружка какая. Да, крупная, хорошая. Ну еще нормально. Я имеется в виду, это знаешь, почему я смотрю? Значит, пила острая еще. Не острая. А если толщина у нее хорошая, то не надо вот эти вот зубки снимать еще. Вот. И если будет она тоненькая такая, то уже нужно будет вот это ограничить или снять, чтобы она больше брала. Ты что, выкинул? Я сам насобирал в ведро специально. Кого? Опилок можно Куда я добавить. выкинул? Мне кажется, что вроде было полное ведро, а оно теперь не полное. Не знаю, осел. Ничего не выкидывал, вон она стоит. Карлсончик. Не понял, ты что, обиделся? А хвостом помахать? Карлс, в чем дело? Вот. Замерз, что ли? Тут же жарище. Чайничек горячий, пока Юра попилит. Закончился совсем? Да, сдох. Рядные, хреновенькие, но еще пара есть, так что еще. Хорошо. Тепленько, конечно, здесь. Печкой не нарадуюсь. Вот так, если подумать, ну не особо холодно сейчас, но в такой ветер, даже в небольшой мороз, я думаю, вы прекрасно знаете, что ветер выдует из человека последнее тепло. А если пусть и сильный мороз, но безветренно, то намного проще переносить такой холод. Я к чему говорю, что сейчас вот в этих условиях печка все равно отрабатывает на все 100%. Этих щелей вентиляции вокруг еще очень много. Они со всех сторон. Причем не просто щели какие-то, вкладки, а большие отверстия такие вот. И переночевали, в общем-то. А если здесь все это законопатить и доделать, то вообще ни грамма сомнения нет, что из-за того, что много окон, будет холодно в большие морозы. Хотя большие морозы у нас от силы неделю там минус 20 может побыть. Обычно так. Зимы стали очень теплыми. Вот. Но, правда, посещают такие мысли, что типа оставить стройку до весны, не успели.
несколько стен доделать. Но эти мысли отбрасываю и думаю, что можно победить то, что глина будет в мороз замерзать, раствор. Нужно добавлять соль, чтобы вода не замерзала в этом растворе. Что у тебя на носу, Карлос? Масленица? Карлос, что ты там жуешь? Ты уже закопал там косточку? А ну покажи. Покажи свой нос. Что у тебя на носу? На носу? Сопля? Нет, Новый год. В общем, кладку делать с уличной стороны, раствор не делать, а делать только там, ну, до середины и с внутренней стороны. Внутри он может сохнуть от температуры печи. Вот, я думаю, что, ну, даже если его и порвет от мороза, то когда помещение прогрелось, он опять растворится, если он еще мокрый, и склеится. Это же глина, она может 100 раз размокнуть и 100 раз высохнуть. Вот, поэтому, грубо, если там замерзла, то при плюсовой температуре она опять схватится. Я так думаю. Я совсем забыл посмотреть, как там выселенный вчера вечером на ночь зверь. Вот здесь в баночке. Очухался он или нет? А ну-ка. Нету. Значит, жив-здоров. Побежал обратно к нам в домик. В общем-то, это можно и перемешивать на все один с песком, с ракушкой. Один к одному с песком, да, можно перемешивать. Его все равно и то можно набирать, и то, оно и будет лучше еще.
Еще одна пара закончилась аккумуляторов. Остались самые маленькие, мои самодельные. Еще трошки осталось. Можно еще немного попилить. Так, а что у нас здесь за складом? Почем ракушка? Почем? Значит, бревнышко. Самое дорогое, это ценная порода дуб. Вот. Уже сухой. Высушенный дуб. Это дубовая крошка, опилка. Это вообще Очень полезное ценный. лекарство. Настойки можно делать. Настойки, коптить, делать, ну просто это незаменимо. Ну а это ракушка. Это ракушка. Правильно, и ракушка в одном флаконе. Так что надо, ребят, кому надо, обращайтесь. По сходной цене. Да, Почти правда, самовывоз, друзья. дорого. Да не, лучше уж не надо. Аккумуляторы остались самые маленькие в один ряд, но все никак не досажу. Пилю. А вот еще сколько дров во дворе. Нужно почистить завал этот. С такой печкой можно не колоть, а только по длине резать и загружать. Вот что значит хорошие аккумуляторные элементы поставил. Малюсенькие аккумуляторы. А режут и режут. Уже и резать особо нечего. Там огромные пеньки, которые в топку не влазят. Их нужно будет колоть. Со временем тоже, конечно, их необходимо порезать. Все, хватит с них. Еще пилят, но не буду высаживать в ноль. Это скажется на продолжительности их службы. Если не высаживать до 0, то работать будут дольше.
Решил подкрепиться, да, Карлсончик? Правильно. Так, все, двери закрываются. Оба. Пустой. Карлос, выходи. Все, друзья, мы собрались, будем выходить в сторону дома. Подкинули пару бревнышек в печку, чтобы лучше сохла кладка. Да, забыл сказать, по дороге сюда вчера я снял фотоловушку. Ставил ее здесь, недалеко, возле землянки. И на ней оказалось аж 5 кадров, в которых был я, когда устанавливал ее. 2 кадра получилось. И я когда снимал ее сегодня, да. И 5-й Карлос еще там пробегал по своим делам. Вот такие вот дела. Хотя, как ни странно, внизу очень часто следы животных попадаются у реки. Да и здесь наверху, возле землянки, тоже часто можно было увидеть. В общем, поставлю фотоловушку в другое место. Она практически не разрядилась, так как не реагировала ни на кого, не фотографировала. Да, земля подмерзла. Идти стало немного легче, чем скользаться по грязи. Что-то я не слышу Карлоса. Вроде бы я его выгнал, позвал из домика. Надеюсь, не запечатали его там. Нет, вон он бегает вместе с Юрой. Ну что, осталось забраться на этот холм, установить фотоловушку. Ну а дальше уже будет проще топать. Хотя, конечно, с непривычки тяжеловато. Давно мы с Карлосом не ходили пешком. Может быть, здесь поставить. В общем, на этом буду с вами прощаться. Всем здоровья, мира и добра. Увидимся в следующих видео. Пока-пока.